Здравствуй! Приветствую тебя в стране эмоций. У меня для тебя есть кое-что интересное. Вот незадача, я не представилась, но ты наверняка меня помнишь. Я фея Эдлин. Ну что, готов отправиться в мир, который полон загадок и волшебства, и разгадать их вместе со мной? Давай руку. Полетели. Ничего не бойся, я рядом. Стой, там не Пиноккио сидит на одиноком холме? Почему он такой грустный? Давай подлетим поближе и узнаем, в чем дело. Понимаете, дело в том, что папа Карло отправился на работу и наказал мне до его возвращения разгадать загадки. А я целый час уже сижу, ничего не получается. Поможете? Ну-ка, давай посмотрим, сейчас быстро разберемся. Радуга после дождя. Елка, праздник и друзья, добрый смех, конфеты, сладость — все это зовется... радость. В меланхолии, в печали, безотрадно, горько, жалко, одиноко, скажем, пусть не лежит на сердце. Грусть. Она бывает жгучая, она бывает черная, лукавая, коварная и острая, проворная. Зависть. Ну что, ты справился? Полетели дальше. Ой, смотри, там Незнайка. Подлетим поближе. Узнаем, что у него случилось. Здравствуй. Что случилось? Дело в том, что я выполнял задание Знайки и запутался. Поможете? Помоги Незнайке разобраться, какое же настроение должно быть на месте пропуска. Удивление, злость, удивление. Грусть, радость, грусть. Ну что, двигаемся дальше? Кажется, животные потеряли своих хозяев. Давай найдем их, а то как они попадут домой? Невыспавшийся кот, веселый кот, грустный кот, злой кот. С этим заданием ты справился, но наше путешествие еще не закончилось. Полетели дальше. Стоп! Что за каламбур происходит вон в той части леса? Давай узнаем. Подбери эмоцию, соответствующую ситуации. Страх, радость, гнев. Ну что ж, дружочек, ты отлично справился с поставленными задачами. Спасибо, что посетил волшебный лес и помог героям справиться с трудностями. А мне пора. До встречи. Скоро увидимся.